Приветствую, Дмитрий. Здравствуйте. Поздравляю вас с титулом лучшего игрока прошедшего тура Кубка Эфканьер. пожалуйста, последний матч, ваш матч против команды «Желстрой-2». Последний матч «Желстрой» был, был очень напряженный. Не хотели уступать ни мы, ни они. В основном одна борьба была. Начали неудачно, потом выровняли игру. Вроде бы складывалось все нормально для нас. Но при счете 3-3 мы пропустили гол. Надеялись отыграться. Но так получилось, что на последних секундах дали шанс из 10-метровой отметки забить гол. Ну, забили. Здорово сыграли молодцы. После счета 2-0 не было ли ощущения, что матч был уже проигран? При любом счете надо играть. Даже будем проигрывать, неважно сколько. Все равно надо показать, что мы есть команда, что мы играем за друг друга, что мы не будем сдаваться при любом счете. Что чувствует Европа когда пробивает 10-метровый при счете 4-3 на последних секундах матча? Конечно, чувствую ответственность, что мне доверили ударить. Ну, так получилось, что надо было попасть только в створ, а там повезет, не повезет. Ну, получилось, что забил все отлично. Можете вспомнить свой последний незабитый пенальти? Давно ли это было в вашей карьере? У меня была серия, по-моему, Два или три пенальти не забил. Потом вообще перестал какое-то время бить пенальти. Но потом вроде опять пошло. Что не получилось в игре против УЖСТР-2 и, и довольны ли вы командой? По обороне претензии есть к некоторым игрокам. А та команда, некоторые игроки выпали. Ну ничего страшного, мы перестроились, в дальнейшем отыграли на все сто процентов. Почему такое поражение Строй инвесто было в прошлом турнире? настраивались на победу, играли вроде бы здорово. Ну так получилось, при счете первые пропустили, второй инвест опустился в оборону. Очень трудно их взломать оборону. Не получилось у нас, не наш день просто. Какие шансы уходят в высшей лиге? наша задача выходить, играть, выиграть в каждой игре, там получится, нет. Ну, честно говоря, хотелось бы в призовые места попасть, а там посмотрим.